Мы продолжаем телемарафон, посвященный парламентским выборам. В студии Светлана Шевченко. Голосование в Украине продолжается и по состоянию на 16 часов почти 41% избирателей уже проголосовал, сообщают в ЦИК. По оценкам ЦИК и международных наблюдателей, эти парламентские выборы проходят в соответствии с законом, честно, открыто и демократично. Есть минимум нарушений, но они не повлияют на результаты. Подробнее об этом расскажет наш корреспондент Анна Каменева, которая сейчас находится в Центральной избирательной комиссии. Аня, расскажи, какая сейчас ситуация на, на избирательных участках и где голосуют активнее всего. Светлана, на самом деле 196 округов обновили свои данные и действительно почти 41% избирателей уже проголосовало. В лидерах находится Львовская область, там почти половина украинцев уже пришли, пришли на участки и э, сделали свой выбор. Не отстают также Тернопольская, Волынская и Ивано-Франковская. В общем, более активными сейчас на данный момент это западные регионы. Но кроме этого в, в аутсайдерах по понятным причинам находятся Донецкая и Луганская области. Донецкая, в Донецкой проголосовало почти 26% избирателей, в Луганской чуть больше 27%. Если в этих областях понятно, почему такая ситуация сложилась с маленькой явкой, то небольшая явка сейчас фиксируется и в Закарпатской области, и в Одесской области. Там около 30% избирателей пришло на участки, однако ВСИК объясняет, что эти данные не последние, они будут обновляться и далее, и поэтому окончательные вердикты и результаты мы уже узнаем. Позже. Также в ЦИК сообщают, что, что по сравнению с 2012 годом, с выборами в 2012 году, то явка на этих выборах меньше, по состоянию на 4 часа вечера, на 5% меньше явка в этом году, но при этом в разы меньше нарушений, которые зафиксированы на этих парламентских выборах. Всего жалоб в ЦИК поступило 18. В основном они касаются мелких нарушений. Есть, например, жалобы о о том, что продолжаются попытки предвыборной агитации на некоторых участках. Есть также информация о том, что в урны на некоторых участках бросались бюллетени вместе с контрольными листами. Однако в цех объясняют, что эти бюллетени не будут считываться в общий результат по этим округам. Кроме этого, есть информация о том, что в регионах, которые находятся в регионах, которые находятся в зоне, близко к зоне АТО, есть попытки сорвать свободный подход и доступ граждан к избирательным участкам. В частности, такие попытки фиксировались в Краматорске. Однако там же сообщают, что на данный момент армия и военные фиксируют эти попытки и предотвращают. Таким образом, и граждане, и члены комиссии находятся в безопасности. Также информация о Мариуполе. Там проходят выборы спокойно, однако без всяких нарушений. Однако туда ну, на участке приходят не очень много избирателей. Всего в среднем на, по, двум, по данным двух округов пришло около 27%. Жителей Мариуполя. Также хотелось бы сообщить, что в Центральная избирательная комиссия сейчас проверяет информацию по 102 округу, округу, который находится в Кировоградской области. В СМИ сообщают, что там якобы украли голову, одного из избир... голову одной из избирательной комиссии, однако пока что в ЦИК эту информацию не подтвердили. Говорят, что обратятся за разъяснениями в МВС, в МВД и СБУ. Ну а на этом пока у меня все. Будем ждать новой информации. Обязательно вам сообщим в Спасибо, Аня. Держи нас в курсе. Напомню, на прямом включении из Центральной избирательной комиссии была наш корреспондент Анна Каменева. А мы продолжаем наш выпуск. Сегодня проголосовали и первые лица страны. Свой гражданский долг выполнили премьер-министр Арсений Ценюк, спикер парламента Александр Турчинов и президент Украины Петр Порошенко. Стоит отметить, что пресс-служба главы государства до последнего скрывала, где и когда проголосуют гарант. Как это происходило, смотрите далее в сюжете. Президент Петр Порошенко принял участие в парламентских выборах. Голосовал по месту регистрации в Киеве в доме офицеров. Проголосовал за будни. Проголосовал за будущее, проголосовал за европейский вектор развития, проголосовал за обновление власти. Я очень надеюсь, что мы получим, так как мы уже имеем новую страну, как мы имеем после революции достоинства нового президента. Я уверен, что у нас будет новое правительство, новая проевропейская коалиция и новый парламент. Премьер-министр Арсений Яценюк проголосовал с утра вместе с супругой и младшей дочерью. После этого, отвечая на вопросы журналистов, глава правительства так сказал о своем возможном премьерстве. Все зависит от результатов выборов, исключительно от воли изъявления украинского народа. Чего я ожидаю от выборов? Объективно, я ожидаю изменений в стране, изменения как политического класса, так и подходов политического класса к стране, к ответственности, к реализации того, чего ждут миллионы украинцев. Поэтому надо подбить результаты голосования и к работе. Треба результаты голосования и до работы. Нынешние выборы станут важным шагом обновления украинской власти. Об этом заявил уже председатель Верховной Рады Александр Турчинов во время голосования. Он пришел на избирательный участок вместе с супругой. Спикер выразил надежду, что выборы пройдут честно, без нарушений и фальсификаций. Он ожидает, что уже сегодня вечером можно будет спрогнозировать архитектуру нового парламента. Я очень надеюсь, что мы сможем получить демократическое, проевропейское, патриотическое большинство. И это большинство в Новой Верховной Раде достаточно быстро сформирует новое правительство. И Украина пойдет европейским путем, путем обновления, путем строительства сильной независимой страны. Патриарх Филарет пришел на выборы перед богослужением. Святейший решил сначала исполнить гражданский долг, а уже потом возглавить службу Божью об успешных выборах и мире в Украине. Он отметил правильный истинный выбор украинского народа, сейчас важнейший и в духовном плане. Ведь к власти снова рвутся много коррупционеров. Наш священный синод призвал весь украинский народ прийти на эти выборы потому что эти выборы судьбоносные. Кроме того, призвал голосовать за тех, кто отстаивает Украину, как государство в борьбе с агрессором. И голосовать за тех, кто будет бороться против коррупции. Потому что коррупция – это враг Украины номер один. Сильнее, чем внешний агрессор. Враг Украины номер один. Сильнейший, чем внешний агрессор. Юлия Михайлова, БТБ. На столичных избирательных участках первые посетители начали появляться задолго до их открытия. Одни киевляне приходили пораньше для того, чтобы не стоять в очередях, другие просто забыли перевести часы на зимнее время. Однако таких очередей, как на внеочередных парламентских президентских выборах, не наблюдалось, хотя кабинки для голосования не пустовали ни минуты. Подробнее о том, как проходило голосование в столице, расскажет Тамара Каноненко. Владимир Иванович – секретарь одной из избирательных комиссий 223-го столичного округа. На выборах работает впервые. Рассказывает, на их участке очередей нет. Люди приходят постепенно, однако сам поток не прекращается. Отмечает и пунктуальность некоторых избирателей. Первые посетители пришли заранее. В основном это были люди в возрасте. Первые люди пришли где-то без 28, стояли, ну немного было. И потом все пошли Старики, если честно. Они очень дисциплинированные. Пока молодежи у нас было немного. Молодежь мы ждем около 20 часов. Они, наверное, где-то еще гуляют. Кто-то опоздал, кто-то на работе. Но мы надеемся. А вот Николай, глава избирательной комиссии того же округа, но уже другого участка, имеет большой опыт работы на выборах. Вспоминает и последний президентский. Говорит, тогда людей было значительно больше, однако к вечеру ситуация может измениться. А еще Николай рассказал, что из-за перехода на зимнее время небольшая очередь образовалась задолго до начала работы участка. Первый голосующий э, пришел в 7 часов утра, потому что время переводили, не все люди в курсе. В 8 часов при открытии уже много человек ждала в ожидании. На данное время, вот на три часа дня, грубо говоря, ну, наплыв, кажется, на президентских был больше. Но еще не вечер, посмотрим. Киевлянка Алла Григорьевна не пропускает ни одних выборов. Вот и сегодня не могла не прийти. Рассказывает, в этот раз процедура заняла у нее всего 10 минут. В то время как в мае, когда выбирала президента, в очереди провела около двух часов. Два часа. Причем в 8 часов уже закрылся избирательный участок, но люди стояли приблизительно до половины десятого вечера. Всем дали проголосовать, но очередь была приблизительно 2 часа. Мы побывали на нескольких избирательных участках Киева. И хотя длинных очередей не было ни на одном из них, все же и кабинкам для голосования пустовать не приходилось. Украинцы понимают, что сегодня они голосуют за свое будущее. Поэтому к внеочередным парламентским выборам относятся ответственно и верят в силу каждого голоса. Выполнить свой гражданский долг. К выбору к народным депутатам я подхожу осознанно, потому что каждый голос имеет свою силу. И Голос каждого человека может быть решающим, поэтому я считаю, что каждый э, осознанный гражданин Украины, тем более в такое непростое для страны время, должен прийти и отдать свой голос. У меня даже не было такого вопроса, приходить или не приходить. Однозначно я должна была идти на выборы. И даже сегодня встала в 5 утра, чтобы приехать из другого города от родителей для того, чтобы проголосовать. Потому что я прописана тут и должна голосовать тут. Не забыли и о тех, кого сегодня выбирали. Робить людям добро. Это самому. Добрить Делать людям добро – это добрить самому. Добрить душой и сердцем все наши кандидаты в Верховную Раду. Тогда будет все хорошо. Тогда мы будем жить лучше, богаче. И никто не будет вторгаться во внутренние дела нашей страны. Тамара Кононенко, Михаил Чаркин, БДБ. И о том, как проходит голосование в Херсоне, расскажет журналист Евгения Попенко. Евгения, здравствуйте. Как голосуют Hello. в вашем городе и были ли какие-то нарушения? Доброго дня, Светлана. На Херсонщині станом на 16-ту годину проголосувало 37,7% виборців. Це 279 тисяч людей. По округах відсоток становить 30-35. суттєвих порушень у п'яти округах області не було зафіксовано. На думку експертів, рівень явки виборців не виправдав очікувань. Серед основних претензій, які вже стали традиційними у день голосування, це відкриття виборчих дільниць із запізненням та відсутність Сутність прізвищ у списках. Такі зауваження є разовими, а все через недостатньо високий рівень явки на дільницях. На одній з виборчих дільниць виборці цілого будинку, а це 29 квартир. Не знайшли себе у, спис... у списках. Їм порадили звернутися до реєстру виборців. На шістнадцяту годину за нашими даними це питання ще не було вирішено. Студія спасіба Евгенія. Я напомню, з нами на связі з Херсона була журналістів Гіні Попенко. Серьезных фактов нарушения избирательного законодательства не замечено. Об этом заявляют в Комитете избирателей Украины. Несмотря на это, в Донецкой области на некоторых участках ситуация все же напряженная. Подробно о том, как в Украине проходят внеочередные парламентские выборы, смотрите в сюжете. По всей территории Украины, кроме автономной республики Крым, сейчас работает 4 тысячи наблюдателей. За первые четыре часа выборов сообщили о 350 фактах нарушений, 80 процентов из них незначительные технические погрешности в самой процедуре. В комитете избирателей Украины отмечают, пока не зафиксировали таких нарушений, которые могли бы повлиять на результаты выборов. Хочу отметить, что в отличие от 2012 года. У нас такая ситуация, когда нарушений поступает приблизительно в три раза меньше. И опять-таки, у нас нет серьезных фактов, которые говорили бы о том, что происходит фальсификация избирательного процесса. Выборы в Донецкой области проходят в напряженной обстановке. На одном из участков часть бюллетеней для голосования была испорчена членами избиркома. В другом планировался срыв выборов. Сейчас на избирательных участках в Донецкой области работает 12 долгосрочных наблюдателей и 112 краткосрочных, которые предоставляют оперативную информацию и контролируют ход процесса волеизъявления. В Донецкой области всего у нас, в Донецкой области всего у нас 21 избирательный округ. И по состоянию на вчера Центральная избирательная комиссия передала избирательные бюллетени в 12 избирательных округов. Теоретическую возможность проголосовать в Донецкой области сейчас имеют 42% избирателей – от общего числа избирателей, зарегистрированных на территории Донецкой области. Для того, чтобы уменьшить количество попыток дестабилизировать ситуацию, сотрудники МВД создали специальные группы быстрого реагирования. Они оперативно откликаются на подобные сообщения и незамедлительно выезжают вместе с другими экстренными службами на места. Ольга Теребинская, Ярослав Калашников, БТБ. Президент Петр Порошенко проверил ход выборов на востоке Украины. Утром он прибыл в Краматорск, чтобы защитить, защитить право на волеизъявление каждого бойца АТО. Кроме того, он проверил состояние защитных сооружений. Подробнее о визите президента в Краматорск расскажет Ярослава Ковтун. Голосование в зоне АТО – самый противоречивый нюанс этих парламентских выборов. Поэтому президент Украины Петр Порошенко решил лично проконтролировать ситуацию на избирательных участках на Донбассе. У нас сегодня, на У нас сегодня, к сожалению, две трети военнослужащих, находящихся в зоне АТО, фактически не имели возможности быть включенными в реестр избирателей. И только то, что нам удалось организовать фактически за 48 часов, позволило более 10 тысячам военнослужащих, которые рассредоточены по всей зоне АТО, выбрать себе власть, реализовать свое конституционное право, и это чрезвычайно важно. Первым делом Петр Порошенко посетил Краматорск. Проверив ход голосования на избирательных участках, президент пообщался с сотрудниками и убедился, что выборы идут по плану. Он подчеркнул, что избирательные участки Краматорске, Дзержинске и Славянске открылись. В целом на территории Донецкой области по состоянию на 10 утра открылись 96% избирательных участков. И воспользоваться своим избирательным правом смогут больше половины граждан Восточной Украины. Людей много. И военных много. Нет проблем. Включили их в реестр избирателей. Слава Богу, что все сделали. Большое спасибо вам. Большое вам спасибо за работу. И с праздником. Петр Порошенко выразил благодарность военнослужащим за подвиг, который каждый из них совершает ежедневно. И подчеркнул, что для него, как и для всех украинцев, они герои. Также пообщался с избирателями и поблагодарил их за единство. Не оставим, обещаю. Вам. Вы уже проголосовали? Да. Спасибо вам, Я не спасибо. спасибо Кроме избирательных участков президент проверил состояние защитных сооружений. Говорит, что строительство идет полным ходом и люди работают даже по выходным. Мы на вертолете другу линию. Мы на вертолете облетели вторую линию фортификационных сооружений для того, чтобы убедиться, что те планы и задачи, которые мною были поставлены, выполняются по графику. Можно подтвердить, мы убедились, что и первая, и вторая линия фортификационных сооружений строится готовность уже более 85%. Готовность уже больше 85%. Глава государства также отметил, что новая военная техника в части прибывает вовремя. А это значительно повысит их боеспособность. Ярослава Кофтун, БТБ. Волновахи Донецкой области избиратели пришли на участки, чтобы отдать свой голос за новое мирное будущее. Они надеются, что эти парламентские выборы поставят точку в военном конфликте между пророссийскими боевиками и украинской армией. Райцентр Волноваха расположен в 50 километрах от Донецка, находится под контролем украинских властей. Из 21 избирательного округа Донецкого региона голосование, как ожидается, состоится по крайней мере в 9. Еще в 4 судьба выборов под вопросом. Я жду справедливості, щоб правда восторжествувала, щоб прийшов настоящий український патріот до власті. А проголосувала там у бюлетені, відмічено. Спасибо вам. Только мы надеемся, что избирателей пойдет больше, больший процент будет на этих выборах. Потому что каждый избиратель, с кем общались мы до этого, когда говорили, что на выборы нужно прийти, нужно выбрать парламент, каждый еще надеется и верит в то, что прекратятся военные действия. Это самое главное сейчас для каждого из нас. И в Донецке пока без происшествий. Сохраняется спокойная обстановка. Восстановлено электроснабжение для 900 жителей предприятий Ворошиловского района. Однако без электричества остаются участки в Петровском, Куйбышевском, Октябрьском и Киевском районах. Сбоев в работе коммунальных служб и движения общественного транспорта нет. Боевики обстреляли позиции пограничников Луганской области, сообщает в СНБО. Пострадавших среди пограничников нет, нападение было отбито. Тем временем украинские военные продолжают фиксировать прибытие техники и живой силы в подконтрольные боевикам района Луганской и Донецкой областей. Вооруженных столкновений за минувшие сутки в зоне операции не зафиксировано. Потерь среди украинских бойцов нет. На время проведения выборов силы АТО находятся в усиленном режиме нанесения службы, чтобы обеспечить безопасность избирательного процесса и предупредить возможные провокации и теракты. Накануне украинским бойцам удалось обезвредить группу диверсантов, которые планировали теракт в Луганской области. На данный момент проголосовало уже 80% военнослужащих в зоне АТО. Об этом сообщил заместитель руководителя инфоцентра СНБО Владимир Полевой. По его словам, чрезвычайных происшествий не наблюдалось. В безпековом плане в плане безопасности выборы проходят без чрезвычайных ситуаций. Серьезных проблем не зафиксировано. На данный момент проголосовало уже около 80% военных, которые находятся в зоне антитеррористической операции. Наш марафон продолжит моя коллега Оксана Гудсайт. Перспективы отношений с Россией проанализирует гость студии политолог Владимир Цибулько. Оставайтесь с нами. До встречи на БТБ.